У нас пополнение. такие что нашли на мусорце этого красавчика, чи красавицу, то есть выкинул. У нас наступили морозы. Люди у нас бессердечные. Выкинули, взяли на морозы и котик. Ну, то, конечно, не котенком. Тоже уже питли так. есть наверное, месяца два ему. Голодный, холодный. Дальбежит, принесли до себя. Сейчас отогреваем его. Сейчас посмотрю, еще на мусор, подойду, что там. Может еще есть его братик или сестричка. Ну, сейчас мы его сейчас мы будем отогревать. Голоденький. Да, даже дявка. Голодный. Голодный. Но такие, небо ягуз, до руки, где видно, что был при людях. Да, сегодня суббота началось. Люди забирают и выкидывают. Что сказать мы можем таким людям? Вот напишите в комментариях. Только без мата, я кажуть Ну все, сейчас будем заниматься.